У меня есть пес, и он пиздец как на меня похож. Я все время хотел собаку и всегда откладывал покупку, потому что думал, блядь, ну это большая ответственность. Не хочу быть этим хозяином, который купил собаку как игрушку, а потом она мучается, блядь, в депрессии и так далее. Плюс это большой якорь, никуда не уехать. И в итоге я купил себе щенка, я прожил с ним чуть больше года, и я вдруг понял, что я никого в жизни так никогда не любил сильно, как этого долбоеба. Потому что я никому в жизни таких чувств не испытывал. Ни к одной из своих девушек, ни к маме. Блядь, мама меня родила, была моим компаньоном всю жизнь. Но я всегда внутри своего сердца отдаю предпочтение долбоёбу, который лижет себе хуй. И это так жутко, то есть я такой, то есть я никому вообще из людей не могу такое испытывать, какого хера? Я вам объясню, насколько сильна эта любовь. Знаете про запах собачьей пасти? Ну, типа, слышали, наверное. У меня у пса долгое время изо рта вообще ничем не пахло. Я такой, ебать, как мне повезло. Здорово. Ровно до момента, пока у моего пса не началось половое созревание, и на краешке хуя не начала постоянно скапливаться густая, зеленая, вонючая, как смерть собачья конча, которую он слизывал, а потом лез ко мне целоваться. И я такой, вот что это за запах собачьей пасти, ёб твою мать! Мерзейшая херня. И все равно позволяю ему лизать себе ебальник. Каждый раз так...